Привет, ребята! Меня зовут Пол, а этот красавчик в коробке Джером. Давайте его распакуем и посмотрим, как он трансформируется. Джером – супербыстрый самолет. Итак, посмотрите на него. Какие у него красивые большие крылья, длинный нос. Теперь трансформируемся. У Джерома опускаются ноги. Поднимаются крылья и достаются руки. Также в этой серии вы можете найти еще много трансформирующихся героев, таких как Джет, Донни, Джером, Дизи, Пол, Гранд Альберт, Белло и Мира.